Подогрела супчик собаке. Вот она кушает его. В суп положила много продуктов, чтобы она ела с удовольствием. Суп хороший. Я его тоже ела. Вот, так что... Потому что собаке надо, раз она на холоде, надо, чтобы пища была теплая. Вот она есть. А кошка пока не знаю где. Так что вот так. Приятного аппетита, песик.